дети, уважаемые взрослые, дорогие гости, мы очень рады видеть вас сегодня на нашем празднике. Праздник этот для нас особенно важен, потому что именно с сегодняшнего дня начинаются те дела, которые мы запланировали для себя на целый месяц, на целых 24 дня. Каждый день у нас должен пройти с радостью, каждый день должен пройти с весельем, и каждый день должен дать нашим ребятам здоровье. Также, конечно же, поправиться килограммов так, на 12. Слабо? Больше? Второй отряд. Отряд. Не потерпит. Наш девиз. Нет совсем проблем и бед, у отряда не потерп. Третий отряд. Отряд. Чародей. Наш девиз. Одержимы мы идеей, сделав кто-то веселее. Четвертый отряд. Наш девиз. Не страшны нам волки, есть у нас иголки. Молодцы, поплачь. Слышишь больше смеха. Нам живется без забот. Чтобы нам в костер приехать, мы мечтали целый год. Здесь все высшего разряда. Кормят нас, как на убой. Килограмм на 40 надо нам поправиться с тобой. А здоровье под контролем удивительных врачей. На съедение болезням не дадут своих детей. А вожатым нашим даже нечего сказать. Им веселье и задора не придется занимать. Воспитателям отдельно мы в совет хотели сказать, постарайтесь нам попозже латом копать. Он волнуется, постарайтесь нас попозже по палатам растолкать. А директору спасибо за здоровье и любовь. С дорогой Еленой Борисовной будем рады встрече вновь. Просим мы правком завода все предугадать. И путевки на 3 года нам всем на руки раздать. Аплодисменты нашим костровчанам. Здесь Евгений Васильевич, он хозяин, но он сказал отдать сегодня слово хозяйке. Так что сегодня слово предоставляется Никоновой Надежде Егоровне. Дорогие ребята, еще раз поздравляю вас с открытием второй смены. Желаю огромного здоровья, ласкового солнышка, теплой воды и, конечно, хороших, новых, добрых друзей. Отдыхайте на славу. Я думаю, что сотрудники лагеря сделают ваш отдых отличным, прекрасным и хорошим. Итак, дорогие гости, спасибо, что вы пришли к нам сегодня на наше торжественное открытие. А с чем вы к нам пришли? Что вы хотите от наших детей? Мы хотим сейчас произнести клятву, по законам которой мы будем здесь жить Вместе с вами. вместе с вами. Клятва. Мы
Ребят, чтобы произнести клятву, что для этого нужно сделать? Смотрите на меня. Подняли все правую руку, положили ее на свое сердце. И только тогда произносим слова клятвы. Я не... Мы, костровцы, перед родителями, гостями и друзьями клянемся. Все вместе. Мы, костровцы, перед родителями и гостями клянемся. Первое. Зубы чистить без оглядки. Зубы чистить без оглядки. Татошка, прыгай. Татошка. Татошка. Барьер. Татошка. Барьер. Барьер. Барьер, Татошка. Опа, хорошо. Руку на сердце не забывайте. Второе. Бегом бежать на зарядку. Бегом бежать на зарядку. Татоша, барьер. Дружбой дорожить. Без нее нам не прожить. Крепко дружбой дорожить, без нее нам не прожить. Ты служишь украшением страны. Костер, наполни крестьянами и новые любви, и множество чудес. Найдешь ты счастье, радость и уют. Замаховый один отвлечет. Костер, все здесь мои любимые места. И только сюда приехала отдыхать, отсюда не уедем никогда. Наше шоу через 10 минут в эстраде программа 50 на 50. Вам туда на Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый праздничный вечер. Центральное телевидение приветствует вас сегодня, потому что мы приехали в этот сногсшибательный лагерь под названием «Костер». Итак, сегодня праздничная торжественная программа в честь открытия второй лагерной смены. Итак, дорогие друзья, всех вас с открытием! Только верить. И поэтому сейчас мы свою программу начинаем именно русскими песнями, русскими плясками, русским задором и русской душой. Встречайте ансамбль Надежды Бабкиной. Правда, она не приехала, а ансамбль с нами. Овации для них. На столе стоит тарелка, а в тарелке каша. До свидания, мама, папа, я теперь не ваша. Вот начистить раз в году я решил в сковороду, а потом 4 дня не могли отмыть меня.
Московская группа красочек «Пушкин». Оздоровительного лагеря «Костер». И они будут петь и исполнять песню под ансамбль «Руки вверх», поэтому вы их тоже подняли и вверху им аплодируйте. Итак, ансамбль «Руки вверх». Thank you.
спасибо, что вы прибыли к нам на этот праздник. Мы так рады. Итак, внимание, классическая музыка. Прошу внимания, турецкий марш. Внимательный. Очень серьезный момент. Слабонервных просим удалиться. Аплодисменты! И красиво уходим. Девушка моя,